Продолжаем работу над нашей гостиной. Импортируем декор. Декор на камин. Папочка 2. Декоративный набор Open. Здесь мы выделяем вот эти объекты. Окей. Здесь нужно порой переименовывать, когда у нас идут совпадения имен по группам. И выделим наш камин. Unselect. Здесь открываем группу. Эта корзиночка будет лишней. Возьмем вот эти элементы. Так, это, я думаю, тарелочка нам тоже будет лишней. Так, вот эту свечечку мы установим прямо наверх, сюда. Сделаем ее чуть меньше. И развернем вот таким образом. Далее орхидею и все эти элементы мы выстроим примерно в ряд. Примерно вот так. Так. Это будет лучше смотреться здесь. Так, и рядом друг с другом. Сюда. Так, все это также уменьшим. F3. Орхидея у нас не поместится, поэтому открываем эту группу. Этот бокс я вытяну. Еще чуть-чуть. И установим этот декор. Орхидея пусть останется здесь. Эти моменты так можем увеличить. Ближе к краю. Эти расставим вот так. Орхидея, чтобы не ударялась в стену, мы ее развернем. И у нас получился вот такой декор. Также мы можем все выделить и сгруппировать. Сначала закроем группы и создадим новую. Таким образом. Теперь мы можем нарисовать балки в виде топ F3. У нас пойдут балки. Extended Primitives, Chamfer Box. Можем выделить только стены, Unselect. И нарисовать балку. По проекту у нас балки идут с размером 135 на 135. По длине вот так примерно.
перспективный вид. И применим текстуру. Текстуру нашей столешницы. Можем просто взять его пипеточкой. Вот она. Применяем. Unselect. Модификатор. Box. Раскрываем модификатор. Gizmo. Разворачиваем нашу текстуру. Вот такая балка. Их у нас две. Так, вал. В виде топ F3. Мы копируем эту балку. Также мы можем импортировать сюда принадлежности для камина. Файл, импорт, merge. Приборы для камина. Open. Выделяем все. Вот они, эти приборы. Unselect. Также применим к ним наши материалы. Они будут у нас черного цвета. Здесь мы открываем эту группу. Выделяем эти объекты, кроме ручек. Также применяем черный материал, а на эти ручки применяем наш материал дерева. Здесь выделяем объекты и применяем черный материал. Group Close. Закрыли эту группу. Теперь выделяем. Теперь включаем вид. Выделяем плитку. Unselect и выравниваем наши объекты по плитке. F3. Поднимаем немного вверх. В виде топ. All. Мы расставляем наши объекты. W для перемещения. Эти инструменты пусть находятся здесь, ближе к углу. Перспектив F3. Этот элемент мы также поставим сюда наверх. И сделаем его больше. В размер камина. Перспективный вид. Поднимаем наверх. И вот примерно вот так он должен выглядеть. Теперь мы можем изобразить крышу. Крыша у нас имеет вот такой скат. Вот в таком направлении. Для этого в виде фронт F3 мы линией рисуем скат нашей крыши. Этой линии зададим толщину. Рендеринг. Ставим здесь галочки.
Rectangular. Крыша из фальшбруса, поэтому ее толщина пусть будет 200 и ширина поменьше 50. Применим белый материал и в виде топ F3 выделив стены, Unselect, мы скопируем эту линию, оставив вот такой шаг между двумя рейками. Делаем копию с позиции Instance. Сделаем 45 копий. Да, нам хватило. Лишнее удаляем. В виде фронт выделяем одну из линий. Делаем ее копию. Обычную копию. ОК. И здесь меняем ее толщину. И поднимаем ее выше. Это для того, чтобы вот в этих зазорах, которые мы оставляли между фальшбрусом, чтобы вот в этих зазорах не проникал свет. Для этого мы создали вот такую плоскость. Сейчас мы ее расширим на длину всего потолка, чтобы вот эти зазоры у нас оставались такими же светлыми, чтобы здесь у нас не проникал свет при рендере. Наш потолок готов. Выделяем наш потолок и создаем группу. Пока потолок убираем в сторону и включаем видимость всех наших объектов. Также сохраняем результат. Гостиная 8.